Ми дивимося на людей, набираємо, вони проходять вишки. Багато чого відсіює відразу війна. Це війна відкриває ото, всі якості людини. Я уїхав з Криму з-за політичних репресій, мене почали дискримінірувати, тому то, що я бандеравець, мене виводить з роботи, тому що я такий плохой, вбиваю мірей. Треба було приймати російське громадянство. Вот. И, ну, Я відказався і ну, там, якщо з українським паспортом громадянством остаєшся, то там тобі ти ніхто. Я не хочу там быть героем, я просто приехал исполнять свой долг перед Украиной. Даже если будет стоить мои жизни. Вернем Донбасс домой, и надо Крым возвращать, поэтому только таким образом. Шон изразумело, сами не лазиму. Спыталы, вам поясни. Пыталась уставшего. Нахожусь в федеральном розыске за поддержку Украины непосредственно. Я хотел еще в августе сюда прилететь, когда началась война на востоке. Но перед отлетом меня задержали сотрудники ФСБ. Когда мои побратимы дерутся за свою свободу, я не хочу сидеть, просто так, я хочу помогать. Финансово я не могу помочь, а своими руками, с мышцами, чем смогу, тем помогу. Предки были с Украины. В свое время от советской власти в Сибирь где-то уехал. Сказал, что дальше в Сибирь не, не сошлют. Не треба нам славные заплаты. заплата нам ради вроде Привет, нации. Почему а, а, мы не хотим, мы должны это признавать. мы не имеем. Это лучше. И слава богу, что они есть.